Решил проверить одну маленькую рычажку. Обычно она более полноводная. Я ни разу не был на ней в это время. Фактически зима. Сегодня там конец ноября. Обычно я был здесь весной, вот воды было, собственно говоря, я бы так близко не подошел. Ну, на метр так точно выше. Совсем мало воды. И даже интересно проверить, как обстановка по рыбе. Может быть такое, что она ушла, скатилась вниз на зимовку. Тут есть парочка небольших ямок. Вот я как-то решил пройти и проверить по этим ямкам. Чтобы вы понимали, обычно воды столько, вот на том берегу видно, где всякая трава, ил висит на ветках. Вот это то, что несет течением, на ветках остается, то есть ветки дерева того, они обычно в воде. Можно сказать, что сантиметров, наверное, под 70 вода упала. Как мне нравится, как бросать стала катушка. Я сюда поставил шпулю от Falcon. Кто подписан в группу ВКонтакте, тот видел мое творчество. Короче, я взял шпульку Falcon и одел на ось от дайвовской шпули. У меня была шпуля дайвовская от Mega Force. Шпуля мне никуда не подходила, потому что у нее борты разные. Там с одной стороны 36, со второй 35, а здесь у меня 34. А сама шпулька от Falcon, она просто шикарная. Мне нравится тем, что у нее лесоемкость для лайта очень хорошая. Вот 130 метров намотал шнура такого, порядка двойка, наверное, по 1,5, наверное, 2 по Японии как раз. Но сюда пришлось установить индуктор неподвижный. Те индукторы, которые в Race Studio продают на AliExpress, вот он как раз один из них. Плотненько надел все на ось. Я переживал, что где-то при перепрессовке оси где-то, может быть, там на косую пойдет и так далее. Плюс этот индуктор. Думал, может быть, будет шуметь на забросе. Но получилось все так аккуратненько сделать, что, наверное, это одна из самых тихих катушек у меня. На забросе, кроме шуршания шнура, никакого звука больше нет. И бросает изумительно. Я не знаю почему. Мне раньше не нравились фиксированные индукторы, допустим, дайвовские. Сейчас я не вижу вообще никакой проблемы в этом. Если настраиваешь тормоза правильно, то фиксированным индуктором тоже летают хорошо и воблеры. Ну, а джиги, само собой, компакты, колебалки, разумеется, летят само собой хорошо. Иногда в катушках дайва, ну или ей подобных, чаша дайва это и ей подобный только красный китаец, иногда на забросе шпуля жужжит. Это бывает в том числе и из-за индуктора. Если индуктор подвижный сидит слишком свободно на оси, грубо говоря, болтается, то он начинает вибрировать, и из-за этого появляется звук. Он может вибрировать настолько сильно, что даже соприкасаться с магнитами, с кольцами, и разбивает кольца. Потом кольца проворачиваются. Очень много случаев было, когда кольца провернулись, а причину никто не знает по какой. Вот как раз таки одна из причин может быть из-за того, что индуктор бьет по кольцам,
и таким образом разбивает клеевое соединение, и кольца могут проворачиваться. Когда же индуктор сидит плотненько, без люфта, если это подвижный, то есть он должен двигаться, но он не должен болтаться, то тогда и шпулька бросает тихенько. Она крутится без вибраций. Потому что на забросе у любой шпули может возникать вибрация. И из-за того, что шнур или флюр, будем называть его носитель, не всегда равномерно укладывается. И из-за этого может быть где-то чуть-чуть небольшой дисбаланс. Особенно если его много. Я имею в виду шнура много. Фиксированные индукторы, они такой болезнью не страдают. Если они изначально собраны хорошо, без перекосов, то, соответственно, и вибрировать они не будут. Потому что они фиксированные. Там никакого зазора, никакого люфта нету. Ну вот мелко настолько, что даже воблер где-то уже засадил траву. Кто не в курсе про группу нашу, я всегда оставляю под видео ссылочки, в том числе и на нашу группу. Заходите, присоединяйтесь. Группа закрытая. Администратор я. Я стараюсь частенько ее посещать и заявки на вступление одабривать. Единственное, бывают моменты, когда у вас ВКонтакте закрытый профиль, и я не вижу ничего рыболовного, и вызывает у меня какие-то подозрения ваш профиль, то я могу задавать вопросы по поводу вступления в группу. Так что не удивляйтесь, если придет сообщение. Если же вам нельзя написать сообщение, то есть если вы закрыли профиль настолько, что и сообщение написать нельзя, ну что ж, друзья, в таком случае не обессудьте, я вас могу в группу и не добавить. По незнанию, скажем так. Как тут не провалиться бы? Это я в маленьких сапогах. Давненько я здесь не был. Какой-то ударчик был. Совсем еле ощутимый. О, поклевка была. Может. Тут поворотик, ямка. Я попробовал сначала на резину джигом легким. Было пару поклевок, но непонятных каких-то странных. Хотя следы от укуса на чебурашке есть. Хочу попробовать поставить такой глубоко ныряющий кренк. Может быть, кто-то отзовется. Хотя идет он достаточно глубоко. На крючках есть трава. Я решил нарушить правила относительно того, что осенью нужно ловить на крупные приманки. И решил поставить вот такой маленький. Это Инквизитор 80. И пройдусь тихонько до угла.
Пришлось, наверное, на минут 40 отвлечься. Случайно перебросил на ту сторону воблер и зацепил в траву. Я уже не стал снимать эту операцию. Короче, вернулся я в машину, взял джерковый комплект. Вы уже видели в моем одном из видео, как я джерком спасал воблер. Только в этот раз я не джерк бросал, а просто тройник снял и с грузами перекинул туда в камыши. Ну, пришлось, наверное, забросов 80 сделать, чтобы точно попасть именно на ту ветку, на которой сидел воблер, и вырвать ее с корнем. Даже палец чуть-чуть порезал, так тянул. Крепкий шнур на джерках. Вот он, мой чудодейственный отцеп. Тут веревка на 50 либров или на 40, я уже точно не помню, честно говоря. 40 или 50. Так что она надежна. Но тоже рвется иногда, бывает. Сменил я дислокацию. Попробуем на этом участке. Малька много. Воблер, когда упал на воду, разлетелось много малька в разные стороны. То есть рыбка-то есть. Воблер падает на воду, и мальки в разные стороны. Попробую на 10 граммах, потому что тут чуть побольше течения. На 8 или на 6 граммах я пробовал, как-то уж слишком медленно идет. Попробуем посмотреть, есть ли кто на дне. Ну вот, даже 10 грамм тонет секунд 7. Опа, поклевка была. Причем такая хорошая. Хорошая поклевочка была, ребята. Очень хорошая поклевка. Тут, конечно, трудно определить, у меня резина это вся разрезана, вдоль и поперек искусана. Но факт в том, что кто-то есть на дне. Я думаю, что если отмотать и посмотреть этот момент, то будет видно. Четкий такой удар. Почему не засеклось, вопрос. Что-то слишком легко идет. Ага. Видали? Да. Ну что ж, поставим другую.
Поставим эту тогда на 10 граммах. Блин, даже поклевки не было как таковой. То есть какая-то такая легкость. Раз и все. Просто взяла и откусила. Вот она. Смотрите-ка. Конечно, не крупная. Тихо. В общем-то, друзья, хоть не крупная щучка, но попалась. После небольшой фотосессии отпустим эту малышку обратно к себе в реку, только бы не упасть самому. Опа! Пошла! Ну а я, пожалуй, друзья, буду с вами на этом прощаться. В общем-то, я прошел уже много за сегодня. Большой участок реки. Как бы поклевки были. Похоже, вот такие некрупные щучки клюют. Вот. Ничего крупного, к сожалению, словить не удалось. Но по большому счету это прежде всего отдых. Так что вам спасибо, что смотрели. До новых встреч. Пока-пока. Рыбалки еще будут. Я, наверное, пару забросов еще сделаю и поеду. Вот там, похоже, кто-то гоняет. Может быть, такая же щучка не крупная. Сейчас мы сделаем туда парочку забросов. Может, она под вечер решила расклеваться.